Москва. Самое классное место. Здравствуйте. Санкт-Петербург. Наш полет будет проходить на высоте 11 километров. Расчетное время 1 час 30 минут. Желаю приятного полета. Ladies and gentlemen, good afternoon from the flight deck. This captain tickets from the welcome airport to South Flight 147 from Arnhem, St. Petersburg. Will flight will pass with expect by 10 hours 20 minutes to flight. Уважаемые пассажиры, благодарим вас за выбор авиакомпании Smart Avia. Сегодня вашу безопасность и комфорт буду обеспечивать я, старший борт. Уважаемые пассажиры, обратите внимание на демонстрацию аварийно-спасательного оборудования нашего самолета. Самолет имеет 6 аварийных выходов. 2 в передней и 2 хвостовой части самолета оборудованы автоматически надуваемыми трапами и 2 аварийных люка на плоскости крыла. Каждый выход обозначен световым табло «Выход». Светящаяся дорожка вдоль прохода указывает направление к выходам. Обратите внимание на выход, расположенный рядом с вами. В случае разгерметизации кабины кислородные маски выбрасываются автоматически из верхних панелей. Потяните маску на себя. Плотно прижмите маску к носу и рту. Закрепите, как мы демонстрируем, дышите нормально. Если вы путешествуете с ребенком, обеспечьте маской сначала себя, затем ребенка. Ваши ремни безопасности должны быть застегнуты. После включения светового табло застегните ремни. Чтобы застегнуть ремень, вставьте металлический наконечник в пряжку. Туго затяните ремень. Чтобы расстегнуть ремень, поднимите крышку замка. Более подробно ознакомиться с аварийно-спасательным оборудованием вам поможет инструкция по безопасности, которая находится в кармане кресла перед вами. Просмотрите ее внимательно.
табло, застегните ремни. Спасибо.
абсолютно готовы к посадке. Убедитесь, что ремни безопасности застегнуты, спинка кресла в вертикальном положении, столик убран, электронные устройства выключены или переведены в авиарежим. Уважаемые пассажиры, добро пожаловать в Санкт-Петербург, один из 9 российских городов-героев. Мы рады сообщить вам, что наш рейс прибыл по расписанию. С авиакомпанией «Смартавиа» легко планировать и все успевать. Более 98% рейсов авиакомпании прибывают точно по расписанию. Температура воздуха плюс 13 градусов. Просим вас оставаться на своих местах с застегнутыми ремнями безопасности. До выключения светового табло застегните ремни. Не забывайте, пожалуйста, ваши вещи и ручную кладь. Будьте осторожны. Рапорт Пулково, Санкт-Петербург, или сокращенно СПБ. Уважаемые пассажиры, Там у нас
Это товар. Ну, я напишу вот тут. Вот тут, что это такое.